звучит. Шла по городу. Ща, стопэ. Фиба. Ща, ничего страшного с ней не случится. На санах заснет, уж так храпеть не будет. Она обычно, когда из сардельки снятся, так начинает храпеть и дергаться. Так вот. Сейчас она еще пиво учует. Сейчас она еще пиво учует, прибежит. В общем, купила я это пиво за 130 рублей по скидке в пятерке. А сейчас я хлебаю вот это шпатен. Тоже по скидке. Это самое дешевое, что я купила, за 80 рублей. И нет смысла его покупать по скидке за 80 рублей. Это такое же говно, как я не знаю, как Голландия, например. Хотя Голландия раньше была нормальной. В общем, вот это вот не стоит своих денег, но допивать придется. У меня, если честно, полная помпалейла. Ну, сначала я вам расскажу, что у нас сегодня за мукбанг. У меня тут вареная кукурузка и котлетка. Котлетка, кстати, рыбная. Ну вроде она нормальная, да? Это норма. Я просто в туалете засиделась в телефоне. Вот один бачок у меня. Капустка Global Village. Она у меня с клюквой. И это лучшая квашеная капуста, которая может продаваться в магазинах. Она хрустящая. Просто скрипит на зубах. И она по вкусу точно такая же, как солит моя мама. То есть она солит как только капуста и соль. Если вы видите в капусте в составе уксус или сахар, а еще хуже уксус и сахар, бегите сразу, не берите, это такая хуйня. Здесь только капуста и соль, а еще клюква, но вот видите, одна клюковка. Ну пишите честно тогда, капуста с 3 тухлыми клюковками, но не с клюквой. Ну, то есть там просто 3 тухлых клюковки было, вот реально. Также у меня салатик. Так, чтобы он у вас не упал. Ой. Короче, здесь у нас огуречек, редиска, огурцы и помидоры. И редиску я покупаю сейчас у узбеков в палатке. Там очень хорошая стоимость и реально вкусные овощи. Вот я беру, раньше брала в пятерке в Магните, они были пластиковые, просто никакие. А помидорчики розовые, азербайджанские, это самые сейчас вкусные сладкие помидоры, которые могут быть, перейти на заметку. Редиска с питомника в Дрезне. Дрезна находится где-то, если не ошибаюсь, в 10 километрах от нас. Короче, Орехово-Зуйский район. Редиска местная, вкусная. И она, знаете, какая? Она не горькая. Я вообще люблю редиску. Горошек Global Village. А также здесь пекинская капуста по скидке совершенно за 100 рублей. И авокадо. По поводу авокадо.
каждые 3 месяца можно делать КТ. Мне, короче, такая медсестра приходит, такая говорит: ты что на учете стоишь? А я же за маму пришла. Она на работе сегодня второй день. Въебывает. А такая: ну да, я на учете стою в онкологии. Другая выходит, такая: как ты давно была? А я помню, что мамочка была последний раз месяц назад. Такая: я она вообще каждый месяц туда ходит со справкой каким-то. Я говорю: да я каждый месяц у вас тут тусуюсь. А я с ней прихожу. Они такие: нихуя себе, такая молодая, я уже с ракушкой. А я такая типа: да не я, мамочка моя. Они такие: да ладно. И знаете, что и меня удивило? Их удивление, что такие молодые могут быть с раком. Вот, например, вот мы ездим в Герцена, в Москву, да, ее исследовать. И там девушки были моего возраста. Там 19-летняя девушка была с раком. Там была 25-летняя девушка, которая перенесла 4 операции. Сейчас у нее опять рецидив. А что вы типа удивляетесь? Там, типа, это сейчас нормально. Ну, естественно, это ненормально. Короче, я говорю: мне нужно направление на КТ. И они такие: КТ чего? Я такая: легких. Они такие: ок, сейчас дадим. И тут оказывается то, что у них всего 2 талона. 2 талона на каждый день на КТ. И просто до конца мая этих талонов нет. А у нее запись в Москву 30 числа. Я такая: вы понимаете, типа, ну, прям, ну, с ручником надо. Типа, ну, вообще, ну, прям очень надо. Запись у нас отменяется, типа. Такие: мы ничего сделать не можем. В общем, пойдем делать прям, пойдем в КТ кабинет. Будем просить, чтобы нам, ну, как-то сделали. Она все-таки у меня на скорой работает. Я думаю, что, ну, пойдут там встречу. Капец, каждый раз, когда я прихожу в поликлинике, больницы, сюда какой-то трэш и кринж. Знаете, до того, как я не напухалась, я думала просто разнести эфир. В общем, у меня случилась такая ситуация. У меня раньше была подруга, одноклассница. Мы с ней нормально так общались, пока она не связалась с дурной компанией и не забила на меня хуй. Сейчас Фипу дерну. Фипа, пора спать. В общем, она забила на меня хуй, не поздравляла меня с днем рождения, ничего. Тут пишет наша общая подруга, моя любимая подруга. Говорит: блин, тебя вот, ну, ищет. Я такая: ну дай мою страницу, ладно, типа, чё. И знаете, что она меня искала? Она меня искала для того, чтобы попросить у меня деньги взаймы. Короче, на протяжении того времени, то есть это месяца 7 назад, вот как она меня нашла, она постоянно каждую неделю требует у меня сотки. То ей на такси надо, то ей жрать нечего, то еще что-то. Она из моего возраста, у нее уже есть ребенок. Я такая: блядь, сорян, денег нет. А прикол в том, что я ей уже года 2 назад, когда мы с ней общались, даже нет. До ковида за год, наверное, года 3-4 назад. Я с ней общалась, я ей уже давала взаймы. Я знаю, что она нихуя не возвращает, она даже не думает. Короче, я говорю: у меня денег нет, все, иди в задницу. Каждую неделю опять: Лен, привет, дай денег, Лен, привет, дай денег. И тут вчера, короче, она мне пишет: Лен, а я уже на автомате, денег нет. Она такая: нет, я не про это. Я такая: так, интересно. И она мне говорит, типа: ты знаешь, я посмотрела твои видео. Вот зачем? Я такая: что зачем? Зачем ты губы сделала? Они у тебя нормальные были. И вы знаете, и меня вынесло просто. Блять, я вот тебя забыла спросить, зачем я сделала губы. Ты вообще не являешься частью моей жизни. Ты появляешься только тогда, когда тебе нужны деньги. И сейчас ты имеешь совесть написать, спросить у меня, зачем
сегодняшнего дня, то есть я имею в виду. Я что-то пыталась, типа, объяснить, типа, донести до человека, типа, вот видите, как бомбит, даже жрать не стала, а ведь сама готовила. Короче, и я пыталась объяснить, донести до человека какие-то мысли. Ты думаешь, это помогало? Нихуя. А сейчас просто мне проще послать нахуй. Не, ну просто ты кто? Кто ты? Ты моя мать, ты мой муж. Я сижу на твоем обеспечении, не знаю, ты мой продюсер. Ты кто, чтобы как бы говорить мне, что делать, а что нет? Ты никто. Мало того, что ты в моей жизни никто, ты просто в жизни никто. С какого хуя людей ебет? Что и зачем я делаю? И знаешь, если типа раньше я даже пыталась как-то таких людей услышать, подстроиться под них, ты думаешь, моя жизнь от этого становилась лучше? Нихуя, моя жизнь просто катилась еще больше на дно. А вот как я стала делать то, что мне нравится, то, что я хочу, вот тогда моя жизнь реально расцветала. Вот я вот вставала утром, и я хотела жить. Я вставала утром, смотрела на себя, грубо говоря, и думала, блядь, ну вот как раньше я вот до этого не дошла. Короче, дорогая моя или дорогой мой человек, если ты слушаешь, позволяешь в свой адрес слушать что-то типа, а вот зачем ты сделала вот это, а вот тебе не идет, а я вот бы это не делала, сразу нахуй, просто вот просто вот иди нахуй. Я тебе серьезно говорю, тебе проще будет пережить вот этот, ну если ты воспитанная девушка, грубо говоря, да, все-таки у меня больше девушек смотрят, если ты воспитанная девушка или парень, и ты не можешь как бы, ну так, грубо посылать, особенно там каких-то старых знакомых, если ты думаешь, что тебе будет комфортнее от того, что ты будешь им подтакивать, и что-то объяснять, то нет, ты ошибаешься, пиздец как ошибаешься, тебе проще будет просто одноразово послать нахуй, ничего не объяснять. И знаете, что я решила со вчерашнего дня? Что теперь каждый раз, когда ко мне кто-то будет подходить или кто-то писать, что что-то у меня там губы какие-то не такие, волосы не такие, жопа не такая, просто буду посылать нахуй, потому что по моим критериям, по моей жизни, как я живу, я, сука, охуенная бич, и если тебя это не устраивает, это твои проблемы, не мои проблемы. Вот так вот. Ну, я, короче, решила просто такую роль выбрать. Посмотрим, поменяется ли как-то моя жизнь. Еще вчера мне в светофоре кассирша такая говорит. Ну, кассирша нормальная была, я сразу же по ней поняла, что, ну, интеллект есть в глазах. Типа, ой, у тебя такие ногти длинные, прикольно, но я вот не могу иметь. Типа, у меня и короткие ломаются. Я говорю, ну, во-первых, у тебя работа такая, ты коробки таскаешь, товар раскладываешь, ну, это естественно, что у тебя будут ломаться ногти, но я все-таки склоняюсь к тому, что твоя маникюрша дерьмо, потому что у меня ногти были длиннее, блядь, я колеса меняла, я готовлю, я мою полы, я убираю, я гуляю с собаками, которые мне эти ногти вытирают, я что только не делаю, и они у меня не ломаются, потому что я не экономлю на материале, я не экономлю на самом материале, и я даже часто забываю вообще про свои ногти, и мне
ногти, девушку, у которой такие же длинные ногти, как у меня, но вот эти два ногтя, они сломанные. И она подошла к этой девушке и сказала, типа, а нахуя тебе вот эти сломанные ногти, возьми и сломай все остальные. Я такая, и что она сказала? Она меня послала, прикинь. Такая, ну я б тебе еще этими ногтями, блядь, глаза расцарапала, и по нехуй лезть вообще не в свое дело. Вы бы видели ее морду, ну вот прям реально бомбанула просто. Я не понимаю, то ли на меня стали действовать солнечные бури, которые обещали в этом месяце, то ли на меня так действует музыка инстасамки, которая всех посылает нахуй и говорит, ну типа говорит, поцелуй меня в жопу. В любом случае, меня уже так заебало. Не, ну, люди реально типа думают, что вот они скажут свое мнение, не делать мне ногти, не делать мне губы, я это буду делать ради их удовольствия. А я что, клоун? Клоун в цирке, что ли, или что? Не, ну, если бы вы мне давали за это деньги, ну типа за деньги, да, окей. А так иди нахуй вообще. Ой. Прикинь, у нас вчера, короче, Джиму стало опять плохо. Но я рассказывала, вот клеща подцепил. И ветеринар сказал, типа, колите ему ножку. У нас так оказалось, что эрдоверина, но ножпы дома тупо нет. Я поехала по аптекам покупать ампулу. А мне такая, короче, фармацевт говорит, рецепт. Какой нахуй рецепт на ножпу? Ты чё, конь? Рецепт. Я такая, ок, я пойду в другую. Хорошо, что оказывается ножпа, гитарол, ибупрофен. А, нет, ибупрофен, по-моему, нет. Стали рецептурными. Вы прикиньте. Вот просто ты прикинь. Рецептурными. Благо я знаю аптеку в городе, которая всегда мне продает без рецепта. Подхожу, говорю, ножпа есть, ампула. Она такая, есть. И сколько? Говорю, давай 5. Говорит, шприцы нужны. Я говорю, у нас есть, давай. Вот, ну то есть я всегда рад за нормальных фармацевтов, потому что, знаешь, есть такие фармацевты, типа вот они смотрят, они тупо по регламенту, тупо ослабленные по жизни, не дают никому рецептурные препараты, потому что, ну, типа, так положено. А вот нормальный фармацевт, да, она на твою морду посмотрит. Вот если морда у тебя нормальная, адекватная, она тебе продаст. Ну, естественно, если придет какой-нибудь алкаш просить муравьиный спирт, ну тут извините. Заказала я бензонасос полный. Оригинал с разборки с Владивостока. Сейчас приедет. Сама буду менять, но я знаю, что силика, когда отрываешь бензонасос, она плюется бензином. Вы прикиньте, какой будет прикол, если она на мои индивидуальные пошивом чехлы плеванет бензином, а там больше половины бака. Это будет нонсенс. Сейчас я приду. Надо мутки размутить.
Шиша скала со вкусом лимонада. Господи, это просто оргазм. Я клянусь, это оргазм. Я никогда не думала, что я любитель, окажусь любителем ментоловых вкусов. Я когда только начала чаронить, выпить, я покупала, знаете, типа всякие выпечки, там пирожки, карамельки, фрукты, капучино. И мне это не нравилось, мне не хотелось это сливать второй раз. Я взяла скалу, я охренела. Я сделала где-то 4-5 тяжек. Ну, я такие мощные тяжки делала. Я тогда не знала, что такое будет. Я валялась потом на полу. У меня заморозился рот, у меня заморозился нос, у меня заморозилось все ебло. У меня просто заморозился. Онемел мозг, и я не могла дышать. Реально, как будто чувствуешь себя на какой-то горе, просто на вершине, настолько вот ледяной мороз идет, и с легким вообще просто нехимозным вкусом. Блин. Я вот все пытаюсь эту санину выпить. Шпатен, которая все так хорошо рекламируют. А я не могу напиться, я не могу много пить, он мерзкий. Будем вот это открывать. Это, кстати, тоже во многих обзорах типа на первом месте. В принципе, оно точно такое, что послаще. Сейчас пойду фибу дерну. И оно не фильтрованное. Ну, знаете, для тех, кто любит сладкое пиво, но не такое сладкое, как Хуакарден. У меня чуть-чуть тут осталось прям на донышке. Ой, чё? У меня тут зарядка херанулась. Все, чики-пики.
оливки и авокадо. О, Господи. Это если что был не суп, а перец. У нас еще в огороде куча зеленого лука. Я его обрезала весь и сморозила. У меня получилось где-то около 6 пакетов. Я думаю в будущем делать пирожки, печь из зеленого лука, с зеленым луком. Блин, это самые вкусные пироги, которые я пробовала. Но после пирогов с яйцом я бы, если честно, с вами бы снимала свои готовки, но вы же, наверное, понимаете, что в формате СМР это очень сложно. В одиночку, без монтажа, да, со всякими звуками бьющимися. Я подумала, типа, может мне тогда всякую готовку снимать в виде обычного блога без АСМР. Вот как ты на это смотришь? Будешь ли ты такое смотреть? Потому что готовлю я обычные блюда, но как сказать, на мотив похудения, такие низкокалорийные ПП. То есть под себя меняю рецепты. Ой. Прикольные суки-то. Вы прикиньте, я вот просто обожралась уже. Мне одна девушка написала в комментариях под последним видео, что типа по поводу шипитных лосьонов, что посмотри в Миа фирме, в бренде Миа, посмотри, там спреи есть. Я, короче, купила в Литуале 2 вот этих спрея Миа с глиттером и типа ну, они вообще ни о чем. Там кристалликов, блесток Peach 7 Days в лосьоне. И да я вам потом покажу. И это не то, что я хочу. Я хочу прямо реально сверкать. Сверкать так, чтобы у хейтеров просто... Чтобы хейтерам пришлось пожарных вызывать на пожар в шопе. И я понимаю, что мои губы, мои ногти это так, как мишень. Тут прикиньте, если я еще сверкать буду.
зачем ты это, зачем ты то? Вот бывает такое, что ты вообще отвечаешь. У меня такое бывает часто, но у меня каждый раз как первый раз. Сначала какой-то синий экран, как у Windows. Этот синий экран смерти, блин. Слушай, а может, я так воспринимаю жестко не из-за солнечных бурь, а, например, из-за недоеба. Не знаю. Но в любом случае вот такая фигня. Меня уже прям напрягать стало. Я не собираюсь, как раньше, потерпилой. Поэтому, если ты, сука, обращаюсь, блядь, к хейтеру, захочешь написать, что у меня что-то не так с ногтями, губами и тому подобное, сразу иди нахуй. Вот прям сразу нахуй иди со своим мнением. Меня ненавидят только страшные суки. А красивые умные бичес меня смотрят и ставят лайки. Подписываются. Так что делай выводы. Ну ладно, дорогие мои, уже 40 минут. 40 минут моего пьяного бреда. Я всех люблю. По всем скучаю. Безумно рада. Что вы сделали так, что у меня уже 700 подписчиков. 700. Блин, только недавно 40 было. Я даже и не думала, что будет когда-то 700. Это очень круто. Вы большие молодцы, я вами горжусь. А мой совет такой, ну, просто как это шлифовочка к концу видео. Все, что вам неудобно, это не только по поводу ситуаций, это и по поводу людей. Посылай все нахуй, просто потому что в жизни еще столько говна, столько негатива, столько дискомфорта будет, которого, к сожалению, ты не сможешь послать нахуй. Придется с этим разбираться. Что вот этот дискомфорт, негатив, токсичность, что можно послать, не нужно позволять вот этому управлять твоей жизнью и доставлять тебе дискомфорт. Пытайся уменьшать негатив в своей жизни, если это возможно, и не стесняйся никогда, потому что это твоя жизнь, это твое тело, и это твое дело, что